Всем привет, меня зовут Кашляева Татьяна, и я буду ждать вас 19 апреля на Дне открытых дверей Люксио. Я покажу вам абсолютно бесплатный мастер-класс на одну из самых популярных и востребованных тем – роспись дымом – White Smoke Paint. А также я проведу диалог на тему «Стартовый капитал для студии маникюра», где мы подробно разберем материалы и цены. Не упусти возможность прокачать свои знания на высоте 177 метров над уровнем земли. Чтобы получить бесплатный пригласительный билет на это мероприятие, вам необходимо обратиться к вашему менеджеру. И обязательно помните, что количество мест ограничено.